чем мы боремся? Это тяжелое апноэ, и значит, у пациента все риски сердечно-сосудистой катастроф. Мы ставим диагноз, а потом уже там идем на слипоноскопию и так далее. Ну, его было последнее прощальное слово. Ну, а если что, я все равно все исправлю. Я думаю, я не это вам вещала, коллеги. Всегда есть некие претензии. Это мешает качеству жизни пациентов. Он не может, например, лечь в палату не одноместную, санатории, поезда. Ну, мы стараемся менять тренды и задавать здоровые, так скажем, тенденции в лечении наших пациентов. Мне кажется, что у нас получается. Здравствуйте, друзья. Мы находимся в студии Спиромедиа. Я, Кривицкий Владимир, руководитель группы компании медицины сна Спиромедикал Медоксима Слипскан. И сегодня, впрочем, как и всегда, мы поговорим о сне и не только. У нас сегодня две гости. И я пригласил нашу практически постоянную гостью, Лебедеву Дарью, руководитель сомнологического направления Центральной клинической больницы. Здравствуйте, Дарья. Здравствуйте, Владимир. И сегодня у нас особый гость. Это Джафарова Марьям, руководитель направления оториноларингологии. Я выговорил это. Клиники GMC. Насчет выговорил, вы не поверите. Столько времени, сколько я занимаюсь медициной, для меня это слово было невыговариваемо. И я всегда говорил лор. Но вот сегодня я тренировался, честное слово, с раннего утра. И я надеюсь, что я начну выговаривать это слово. И это все благодаря вам. Еще раз здравствуйте. Спасибо, что вы пришли. Спасибо, что вы нашли время посетить эту студию, поговорить со мной и между собой. Здравствуйте, Владимир. Спасибо большое за приглашение. Я буду рада поддержать беседу. У нас сегодня особый эфир, потому что собрались сомнолог и лор-хирург. С вашего позволения, дальше буду все же говорить лор, потому что вот так испытывать мои когнитивные качества я бы не стал. В понятиях сомнологии это часто воспринимается сочетание сомнолога и лора как заклятые друзья. Вот нашим сегодняшним эфиром мы попробуем или развенчать этот миф, или подтвердить, или вообще просто прокомментировать, потому что данное явление имеет место быть. Вот, Марьям, что для вас является храпом? Храп? Почему важно его лечить? Ну, сам храп по себе — это больше проблема эстетическая, но это может свидетельствовать о наличии у пациента синдрома обструктивного апноэ сна. И это уже серьезная проблема, и этой проблемой пациент должен заниматься, потому что это влияет на все его органы и системы, в особенности на сердечно-сосудистую. Поэтому если у пациента храп практически каждую ночь, то это повод сходить к врачу, пройти обследование и либо подтвердить, либо опровергнуть этот диагноз, а уже потом думать об эстетике. Дарья, что для вас храп? Я солидарна с Марьям. Храп, по сути, это не болезнь, это не диагноз, это симптом, либо это признак, который может влиять на социальные аспекты жизни людей. Это мешает свидетелю сна, это мешает качеству жизни пациентов. Он не может, например, лечь в палату не одноместную, санатории, поезда, самолеты. Это везде стеснение, и пациент часто боится спать, чтобы не мешать другим окружающим. То есть для меня это, конечно, тоже симптом апноэ сна. И, конечно, если пациент жалуется на храп и так далее, наверное, об этом мы будем говорить дальше, то это повод сделать ему диагностику сна и исключить синдром обструктивного апноэ сна. Но я хотел бы прибавить, что, на мой взгляд, когда мы говорим о храпе и о сонном апноэ, даже на второй план выходят нарушение ритма сердца и нарушение артериального давления. Мне кажется, что первое, с чем врач должен бороться, это с гипоксемией. Прокомментируйте это. Я с вами согласна. То есть абсолютно точно нужно думать об этом и пациентам об этом рассказывать. На мой взгляд,
это не основная проблема. Проблема именно вот, в гипоксемии, во влиянии на другие органы и системы, которые, соответственно, влияют на качество жизни, на качество сна пациента. Вы, как лор-хирург, знаете, что у детей маленьких бывает часто апноэ, но нет гипоксемии. Сегодня век очень грамотных пациентов, потому что кто на самый лучший врач? Интернет. Google, Алиса, еще там кто Нейросеть. есть, это нейросети. Вот это самые грамотные врачи. И пока пациент не найдет того врача, который подтвердит его уже заранее правильное решение, он все равно будет искать того врача. К чему это отступление? Вот этот пациент, которому вы все объяснили, пошел взять второе мнение. И он возвращается к вам, что иногда бывает, со вторым мнением, а мнение он получал у лора, где будет предложено прооперироваться. Вы будете объяснять пациенту ультимативность СИПАП использования? Ну, во-первых, Владимир, вы описали клиническую картину типичного пациента с апноэ сна, который должен лечиться у сомнолога. Марьям, согласна здесь? Да. То есть я разделяю, если бы пациент был без жалоб, без лишнего веса, там можно было бы думать еще о консультации лор-врача и коррекции, думать о хирургической коррекции храпа и апноэ сна. Если пациент уже имеет клиническую картину в виде выраженной сонливости, у него индекс массы тела 40, значит, у него ожирение, 70 индекс апноэ, гипопноэ и 60 индекс десатурации, это тяжелое апноэ, и значит, у пациента все риски сердечно-сосудистых катастроф. И с операцией, даже не больше, и без операции. И здесь я буду всячески рассказывать ему, зачем ему лечиться СИПАП-аппаратом. Расскажу, какие плюсы будут, какие минусы, я имею в виду, там, дискомфорт первое время, нужно привыкнуть, нужно купить аппарат. Расскажу, что будет, если вдруг его прооперируют, и какой может быть тяжелый послеоперационный период, либо вообще его может не быть, потому что человек может умереть. Летальность выше у таких пациентов. То есть я всячески буду говорить и на берегу скажу о том, что не идите к лор-врачу в данном случае, потому что, скорее всего, вам скажут вернуться ко мне. То есть я уже здесь на консультации на первой предупреждаю его о том, что не идите за вторым мнением, можете пойти к другому сомнологу и узнать второе мнение, но я его предупреждаю, что до сих пор, к сожалению, есть такие врачи, их все меньше и меньше, слава богу, в моей практике, которые вам предложат сделать операцию. Какую-нибудь. Я здесь не говорю про септопластику, это не отдельный вид лечения апноэ сна, но иногда этот вид операции может нам помочь в плане преемственности к СИПАП-терапии. Это отдельная история, когда нос не дышит и хочется пациенту маленькую маску надеть. Я сейчас говорю, если лор-врач скажет пациенту, а давай мы тебе поправим носовое дыхание, и твое апноэ уйдет, я пациенту уже говорю, то идите от этого доктора к еще одному за третьим мнением. Если доктор вам предложит подрезать уволю, удалить миндалины и дает 100% гарантию, окей, вы рискуете не только своим кошельком, своим здоровьем, временем, но тогда будьте любезны через полгода после операции сделать повторное исследование сна, чтобы не жена вам сказала, что стало лучше, а мы объективно посмотрели, был 70 индекс апноэ, гипопноэ, а стало 15. Вы не можете же назваться сомнологом? Потому что вы не лечите беспокойные ноги, вы не лечите... Ну, лично я нет, но есть Правильно. Ну которые вот, этим например, вы занимаются. там хирург, точка, запятая, там сомнолог, как вот многие пишут. Потому что в Сомнолог я общем не и целом отлично. А вот я за то, чтобы, например, писали апнолог. Это можно про меня Да. сказать. А если Храполог. абсолютно... Ну, храполог не всякий храп, а Я апнолог, шучу. потому что, в принципе, это имеет место быть. Потому что иначе сомнологи как-то свысока смотрят на то, что чем вы тут занимаетесь, вот, а вы занимаетесь очень серьезным и нужным делом. Это абсолютно реальная история. Это мой сосед в моем поселке, где я живу. И я, кстати, договорился, он придет ко мне на подкаст, потому что было легко и нелегко. Уделю этому пару минут. Вот я выезжаю из своего поселка, смотрю, стоит машина, и в ней спит сосед. Это утром. Реально спит. Я, подумал, мало ли, жена выгнала там, напился. Все бывает в этой жизни. Поехал дальше.
Через 5 или 7, через 8 дней, то есть какое-то, и я опять вижу, и он опять там же стоит, спит. Я там постучался в сосед, что он говорит: ой, ты не понимаешь, у меня с ночным дыханием дело швах, все очень плохо, я не могу спать, я вот не могу выехать на работу, я засыпаю, я проезжаю 200 метров, и я засыпаю. Я ему говорю: а ты знаешь, чем я занимаюсь вообще? Он говорит: нет. Ну, знаю, живет там человек. Я говорю: вот мы встретились, я занимаюсь сомнологией. В твоем случае, наверное, сонное апноэ. Он говорит: да, я знаю, у меня сонное апноэ. И я говорю: и что? Ну, говорит, сейчас решаю вопрос. Я был у врача. Забегая вперед, скажу, это достаточно известная сеть клиник. Их не так много в России, можно даже догадаться. Это отделение находится на Западе. Лор врача, когда я увидел, так сказать, это самое, 2 недели назад был на мастер-классе, она была на мастер-классе компании Spiramedic. Более того, в этом отделении рядом находится кардиолог, который в этом снифе, в этом отделении занимается сонным апноэ, то есть у него есть watchpad, он там отвечает за сонное апноэ. Он был у нее и вот дает мне, что там написано. Там написано, что у него тяжелое сонное апноэ, что ему рекомендуется там перечень, там 3 операции, начиная с носа, потом, в общем, счет предварительно там где-то, я не буду говорить про деньги, он говорит: я сейчас решаю, говорит, что-то вот, ну, не знаю, это много операций. У меня абсолютно не дышит нос. Почему? Потому что он подсел когда-то на... Обычная история. Все мы когда-то студентами, в том числе и я, сидели на вот этих... Капелях Да. сосудосуживающих. Он говорит: я должен просыпаться каждый час-два и капать в нос. Клиника есть, сонливый, Все, он давление. это все рассказал, там написано, все рассказал. Я был настолько поражен, я, видя фамилию, у меня есть фотография с этим врачом, где она держит диплом по диагностике. Если у нее нет никаких средств, она могла воспользоваться компанией SleepScan. Кстати, уважаемые слушатели, SleepScan — это одна из компаний нашей группы компаний, где любой врач может произвести исследование сна технического толка. То есть специалисты компании выдадут соответствующее оборудование, это watchpad, компьютерная сомнография, и необработанные данные перешлют вам, и вы можете поставить диагноз. Чтобы легче поставить этот диагноз, вам неплохо было бы поучиться на мастер-классах нашей группы компаний. Самое интересное, диагностику ему никто не предлагал. Вот я понимаю, что нельзя быть в ответе за всех коллег. Это невозможно, потому что врачи все бывают разные. Но вот предположение, вот как вы думаете, прокомментируйте, если вот как-то вы можете прокомментировать вот это. И если бы я не видел этого человека, вы знаете, я близко, вот мне кто-то бы сказал, его быть не может. Что могла преследовать это врач? Кроме, извиняюсь, там стяжательства, извините, я об этом не говорю, там желание сделать операции и всего на свете. Я хочу верить, что не это было, так сказать, посылом. Ну, я тоже хочу верить, что посыл был, что все-таки она настолько верит просто, она или он, я не знаю, верит в свою хирургию, что, наверное, думала, что она сможет помочь. Но на самом деле я столкнулась тоже до меня дошли слухи, что после моих курсов диссекционных, на которых я касаюсь диагностики, и на последнем курсе Дарья Дмитриевна присутствовала, потому что это очень интересно с лором всегда послушать грамотного сомнолога. И мы говорили, что первый этап диагностики всегда это объективный этап должен быть, это исследование сна. Мы ставим диагноз, а потом уже там идем на слип-эндоскопию и так далее. И вот мне тоже сказали, что делают слип-эндоскопию без исследования сна. Я думаю, ну я не это вам вещала, коллеги. В связи с этим к вам вопрос. Вот когда к вам придет пациент после слип-эндоскопии,
Вы считаете, это достаточно для того, чтобы с ним как-то вот беседовать дальше в плане его храпа и вот? Есть Вот. диагностические критерии, которые одобрены мировым сообществом сомнологов. Чтобы пациент не делал слип-эндоскопию, КТ, МРТ, консультации кого угодно, мы обязательно должны сделать инструментальный метод диагностики сна. В данном случае я использую компьютерную сомнографию, реже это респираторная система, либо полисомнография. Точка. Если диагностики нету, диагноз под вопросом, если врач поставил без вопроса, это повод ему позвонить своему адвокату. Хорошо. Далее. Вы знаете, что очень много специалистов, в том числе, опять-таки, апнологов, которые относятся к слип-эндоскопии как к чему-то, так сказать, капризу лора. Мгм. Вот, пожалуйста, мне бы хотелось, чтобы вы рассказали, почему это является и в каких случаях является ультимативным действием, и в идеале это должно проводиться, ну, как минимум 50% пациентов, которые приходят к сомнологу. Мгм. Вот расскажите нам всем и нашим слушателям. Слип-эндоскопия — это субъективный метод исследования, я об этом всегда говорю, но этот метод исследования нам помогает ответить на вопрос, что происходит с пациентом, когда он спит, где происходит сужение, на каком уровне, какие структуры в этом участвуют. Мы можем провести специальные маневры, понять, будет ли эффективна капа у пациента или ортогнатическая хирургия. То есть мы сможем распределить тактику лечения. Можем разные виды. Это может быть и консервативное, и хирургическое, разные виды хирургического лечения. Это может быть комбинация хирургии и консервативных методов. У лоров, ну вот мой типичный пациент, он отличается от типичного пациента-сомнолога. Это пациент либо с нормальной массой тела, либо с избыточной массой тела. Ожирение первой степени — это максимум, это потолок. Это пациент с несколькими диагнозами в плане лор-части. Это может быть искривление, гипертрофия нижних носовых раковин, гипертрофия миндалины той или иной степени. И слип-эндоскопия, так как к сомнологам приходит весь пул пациентов, то легкая, средняя степень, иногда даже тяжелая. Но вот мы как раз с Дарьей Дмитриевной недавно обсуждали индекс десатурации. Если он низкий, а при этом индекс апноэ-гипопноэ высокий, то скорее это пациент больше Да, это, скорее лором. всего, ваш Вот у пациент, нас вот конечно. буквально на днях обсуждали. Таких пациентов надо направлять к лорам, чтобы они могли для себя определить, будет ли эффективна их хирургия. Слип-эндоскопия позволяет нам ответить на вопрос, будет ли эффективна хирургия, и либо почему неэффективна СИПАП-терапия. Есть случаи, иногда это когда у пациента нанкартеник флоппи типа, он флотирует, перекрывает дыхательные пути, и тогда, да, есть проблема с... Я прошу прощения, и сомнолог должен знать о таких случаях, потому что они случаются. Это не то, что 1 на 1000, это достаточно распространенное явление, и именно не послать в таких ситуациях к лор-специалисту, мне кажется, не очень профессионально. Простите, перебил. Да, и вот если это выявляется, то тогда, конечно, сомнолог должен направить к нам, чтобы мы провели слип-эндоскопию и поняли, почему неэффективна СИПАП-терапия. Вот для чего нужна слип-эндоскопия, на мой взгляд. Спасибо. У нас для вас новость. Хорошо. Мы с Марьям долго-долго думали и решили записать курс для врачей, для практикующих врачей, в первую очередь для лор-врачей, где мы поделились и механизмами, как формируется храп и апноэ, и современными методами диагностики, от компьютерной сомнографии до слип-эндоскопии, и современными методами лечения храпа и апноэ сна, и даже предложили различные клинические кейсы, где прослеживается вот наш алгоритм, который у нас в голове, как мы думаем, когда перед нами пациент такой, который больше похож клинически на сомнологического, такой, похож на лор пациента. И вот этот курс мы уже записали, так что я думаю, это будет только в пользу нашим коллегам-врачам, которые все-таки еще сомневаются. Прежде всего, вы большие молодцы. Спасибо вам. Спасибо вам. Это действительно вы большие молодцы. Второе, я не то что пессимист, я реалист. Я убедился, одним и тем же врачам надо проводить 5, 7 или 10 курсов или конференций, и после какого-то, но не раньше, чем после 5-го, начнет действовать то, о чем вы говорите.
Я не думаю, что это связано именно с врачами. Я так думаю, что просто каждый человек имеет свое образование, имеет свои привычки. И поэтому я очень люблю работать с молодыми врачами. Потому что привычки обычно вырабатываются... С годами. Да, а когда врач 60-летний, ну, простите, вы ему 25 раз прочитаете вот эту свою лекцию, ну, как вы думаете, какой будет... Но все-таки тенденция есть такая, что меньше и меньше хватаются за скальпель лор-врачи. Я помню в начале своей работы сомнологом, как часто ко мне приходили пациенты, даже мои коллеги-врачи, которые попались на эту удочку и всем отрезали просто язычки. И Это я им... было... Это было модно, и я им делаю диагностику, которую им ни разу не предлагали, даже не то, что не делали. Я вижу индексы 50, 60, все эти сейчас мои коллеги, пациенты, они на СИПАП-терапии, кто-то там снизил вес и так далее, но сейчас все реже я это вижу, а значит, все-таки тренды нормальные, адекватные, позитивные. Марьям, есть что добавить? Ну, мы стараемся менять тренды и задавать здоровые, так скажем, тенденции в лечении наших пациентов. Мне кажется, что у нас получается. По отклику. Хорошо, мне кажется, здоровая тенденция начнет работать тогда, когда будут открываться какие-то кабинеты апнологии, где рядом будут сидеть апнолог с каким-то с пониманием кардиологии, ну, апнологи такие с эндокринологии, кардиологии и лор-специалист. Потому что я не представляю себе вот обслуживание таких пациентов вот не в таком мультидисциплинарном составе. И даже где-то ортодонт для КАП. Вот когда будет создано вот такое апнологическое место, первое, я пойму, что тренд сработал. Потому что почему-то открывают или сомнологи, или лоры. И попутно они делают там каждый свое. И, естественно, у кого на что руки поставлены, ну, это по-человечески понять можно. Но когда это будет все в одном, и у меня были такие мысли, еще создать один проект, вот открыть такое апнологическое, я все равно считаю, что нужно как-то уметь дистанцироваться от сомнологии, не к тому, что она плохая. Сомнология — это много. столповая наука для физиологов, для неврологов. А вот сегодня, когда 40-45% населения нашего земного шарика, обожравшись гамбургами, страдает тем или Ожирением и иным апноэ. расстройством дыхания во сне, я считаю, что это настолько значимо, что апнолог — это та компетенция, которую должен получить каждый врач, эндокринолог, кардиолог, пульмонолог, лор-врач, гинеколог, потому что на третьем триместре у женщины беременной вполне возможно сонное апноэ, это может влиять на плод. Уролог, потому что половые расстройства у мужчины будут связаны. То есть это такая вещь, эту компетенцию, которую должен получить каждый врач. И в принципе, когда каждый врач получает эту компетенцию, будет знать, он просто станет лучше врачом, он будет лучше лечить все свое остальное, если будет разбираться в этом. В принципе, вопросы мы исчерпали. И я хотел бы сказать мое мнение, вот с того мы начали, заклятые друзья. А почему так случилось? Я знаю, наверное, почему так случилось. Потому что сомнология очень молодая. А апнология в сомнологии вообще молодая. В века кто занимался храпом? Лоры. Они всегда им занимались. Всегда. И когда родилась сомнология, они занимались храпом. И когда родилась апнология, они занимались храпом. Существует школа. И в этой школе не было места диагностики. Ну, не было места диагностики. То есть все корифеи, учителя, даже ваши учителя, они узнали о том, что надо диагностировать уже в очень зрелом возрасте. До этого они этим не занимались. И это нормально, потому что получается вот ваше поколение лор-врачей, а вот когда вы станете ментором, вот то поколение, которое пойдет после вас,
уже не будет заклятыми друзьями-сомнологами, потому что вы вложите в них те знания, которые нужно знать современному лор-хирургу. А то те знания, я помню, в 2005 или 2006 году, вы, наверное, все знаете Роман Вячеславович Бузунов, такое, кто же его не знает. Мы с ним дружим очень много, и он меня попросил, я был тогда в Москве, он меня попросил, пойдем на конференцию, была конференция лоров, выступал ныне покойный, тоже без фамилии, не выступал, а это было, он сидел в президиуме, лор-конференция, и Роман Вячеславович говорит, пойдем книги возьмем, у него всегда были книги, он всегда ходит с книгами. Тогда у него было пособие, и он читал лекцию. Вообще лекция его была о апное сна и СИПАП-терапии. Когда объявили вообще тему лекции, вот президиум, где сидят врачи, они стали делать такое движение, вот у меня сразу ассоциация, если вы смотрели кино «Мы из джаза». Вот когда за игру джаза исполняется, за игру джаза там в президиум они тянутся за маузером, там, ну это революционное время. Вот такие же были поползновения тянуться за маузерами, когда это была СИПАП-терапия. Роман прочитал свою лекцию, и вот руководитель того президиума сказал, да, Роман, лекция, ну, я вам хочу сказать за свою практику, я там провел, я не знаю, 8000 операций подобного рода, и все со 100% успехом. Это 2005 год. Вы же понимаете, это, безусловно, хороший специалист. В медицине все, к счастью или к сожалению, просто меняется с такой, что за одно поколение врача может измениться 3 раза мнение на одну и ту же проблему. Естественно, кого он учил? Ну, вы были тогда совсем маленькой, вас тогда вы не могли учиться. Но кого он выучил, учил вас. Естественно, сломать вот этот барьер, когда, в принципе, лоры всегда занимались храпом, всегда, и у них было на это свое собственное мнение, и когда где-то родилась какая-то сомнология, которая вообще, в принципе, где лорди, потом робко проявились апнологи, чего вдруг как бы люди возьмут и начнут учить своих учеников по-другому. Мне кажется, что вот именно сейчас тот момент, это важность, что вы учите, что вы делаете, что вы рассказываете, потому что и ваше поколение лоров уже совсем другое, уже намного легче, уже есть некое вот это не сразу, сколько лора не кормил, за скальпель хватается, уже нет. И то, кого вы будете учить, вы 100% будете доктором наук, и вы будете учить, и мы это увидим. И вот это будет то самое поколение, которое с апнологами будет просто, что называется, друзья, братья и соратники по оружию. И вот на этой оптимистической ноте я прежде всего хочу поблагодарить наших оператора и звукорежиссера. Друзья, смотрите подкасты. Желающие записать со мной подкаст или поговорить друг с другом, мы поговорим обо сне, мы поговорим о проблемах. Пожалуйста, обращайтесь в директ, пишите мне в Инстаграм или в Телеграм. Спасибо большое, Дарья. Спасибо, что позвали. Спасибо большое, Мария. Спасибо вам. До следующих встреч. До свидания.